Как избавиться от храпа навсегда? Храп – это важный симптом обструктивного апноэ сна, а при этом нарушается фазы сна, структура сна и приводит к достаточно серьезным нарушениям здоровья человека. При этом пациент может ощущать головные боли, утомляемость, скачки артериального давления, также нарушение пищевого поведения, которое, собственно, может приводить к ожирению. Как же избавиться от храпа? Как лор-хирург я могу вам помочь восстановить проходимость верхних дыхательных путей для того, чтобы воздушный поток, проходя, не вызывал нарушения в виде храпа. А в клинике «Наше время» мы проводим хирургический этап лечения храпа и позволяем пациентам обрести здоровый сон и улучшить качество жизни окружающих.